Ко мне обратился мужчина, который сам поменял корпус и дисплей на iPhone 8. Но после его ремонта телефон перестал включаться. Мне стало интересно, из-за чего не включается. И я сразу приступила к диагностике, открыла телефон, и тут защитка шлейфов неправильно установлена, материнская плата немного повреждена. Продолжаем разбирать телефон, отсоединяем аккумулятор, и под аккумулятором поврежден шлейф беспроводной зарядки. Отсоединяя нижний шлейф, я увидела, что коннектор на плате и сам шлейф полностью сломаны. После замены нижнего шлейфа и восстановления платы телефон включился. Ну а если вы захотите ремонтировать телефон сами, то будьте аккуратны.